Что, тот пошлый француз, хозяин пары темниц? Саваж стоит 7 миллиардов фунтов. Он владеет 4 сотнями тюрем в 60 странах. 25 он построил здесь. Ясно. Он дальний родственник королевской семьи. И, по мнению премьер-министра, величайший друг Англии. Что ж, Инглиш, вам сегодня надо присутствовать в Тауре на показе сокровищ. Любые недочеты охраны, любая слабина должны быть немедленно устранены. Мы поняли друг друга? Вполне, сэр. Хорошо. О, да. Инглиш, мы не имеем права на ошибку. Только не сейчас. Слово «ошибка», сэр, в моем словаре отсутствует. Тауэр, Лондон. Я полковник Черри.